Как прокомментировать? Могу сказать одно, что мы очень хотели выиграть эту игру, и мы очень старались ее выиграть. Но, видать, что-то нам не хватило. Мы догоняли, и был небольшой разрыв, но потом обратно мы упускали это. И вот что-то не хотелось, чтобы нам выиграть эту игру. Желание было огромное. Настраивались на игру, понимали, что против нас играет хорошо укомплектованная команда. Разбирали их и схемы и людей персонально. В целом игра три четверти получилась достаточно напряженной. Имели возможность выйти вперед, но какие-то моменты тут дрогнула, рука не забили из-под кольца, то потеряли мяч, то неправильное принятие решения по моменту атаки не позволили нам сравнять игру и войти в финал. Финальную четверть на равных. Да, пошла какая-то сумятица и провалили концовку. К сожалению, не получилось. Концовку доиграть так же хорошо, как и в принципе боролись всю игру. Но опять же, нам противостояла достаточно грамотно укомплектованная и тактически подготовленная команда. Вы сейчас уже заканчиваете сезон. А какое место вот, для вас является приоритетом? для нас является каждое место более высокое для того момента, которое у нас сейчас приоритетным. Потому что задача у нас стоит бороться и побеждать в каждой игре. Единственное, что может получаться, может не получаться, но мы стараемся полностью выкладываться. Для нас не разделяются игры на там, где можно выиграть, там, где нельзя. Да, мы в каждой игре стараемся проявить характер и бороться до последнего. Да, в общем, игра была все время напряжена, несмотря на то, что вроде в конце кажется 18 очков. Они все время были, пытались нас догнать, и это была очень важна для них игра. И вот, но мы тоже не хотели уступать, естественно, мы хотели победить. Вот, и плюс мы немного экспериментировали там, и, и в защите, и в нападении. То есть тренер сделал большую ротацию, потому что нам нужно сейчас еще в последние тигры наиграться. И... Как можно лучше, в лучшей форме подойти к Клэу. Вот. Ну, победа есть. Были, конечно, ошибки. и Будем их корректировать завтра. Еще, игра, еще одна игра у нас с Черкасами. Будем настраиваться тоже. И попытаемся выиграть и сыграть лучше. Матч непростой не был. Команда находится под физической нагрузкой, поэтому не все получалось как хотелось. Отрабатывали какие-то свои нюансы. Ну а Николаев пора как... интересное было. Иванова нападение понравилось. То есть придется бороться, с, если мы с ними сталкиваемся в плей и со снайпером. Будем делать выводы. Вот познакомились сегодня. А так обычная игра. Играли на победу. И будем дальше готовиться к плей-оффу.